Добрый день! Представляем вашему вниманию печь производства фирмы Invent. Печь камин Invent большая, имеет габаритные размеры 50 сантиметров на 30 на 30. Вес данной печи составляет 11,7 кг. Выполнена она из нержавеющей стали 0,8 мм. Трубы выполнены из той же самой стали, только толщиной 0,5 мм. Данная печь имеет встроенный искрогаситель. В комплекте поставки идут 5 прямых сегментов дымохода. Каждый сегмент длиной 50 см, диаметром 80 см. Также в комплектации идет каменка для камней, инструкция по эксплуатации и сумка для переноски печи. Печь имеет стационарные экраны, приклепанные с 3 сторон, плюс и имеет дополнительный нижний экран, который препятствует нагреву напольного покрытия, ну и соответственно его последующего возгорания. Отличительной чертой данной печи является смотровое окошко из специального стекла, которое не подвергается растрескиванию при больших температурах. В свою очередь, чем это удобно, при топке данной печи вам не обязательно постоянно дергать дверь, постоянно смотреть, сколько у вас осталось дров, то есть вы спокойно это все можете видеть через смотровое окошко. Печь оборудована раскладными алюминиевыми ножками, очень легко раздвигаются, также легко они собираются. Приобрести данную печь вы можете, перейдя по ссылке в описании.